Примерно четверть людей на планете чихает из-за солнца. Если ваш друг чихает от яркого света или просто посмотреть на свет, появляется раздражение в носу и происходит чихание, то этот человек носитель необычного гена. Считается, что у таких людей развит фотический чихательный рефлекс, автоматическая реакция, которая вызывает чихание в ответ на раздражение ярким светом. Этот удивительный рефлекс обнаружил еще Аристотель, решив, что жар солнца заставляет ноздри активно потеть, из-за чего человек чихает. Сегодня ученые не могут точно сказать, почему человек чихает от света, но разгадка кроется в геноме. По всей видимости, у таких людей есть ген, который путает сигналы мозга, идущие от носа и глаз. И вместо того, чтобы ответить слезой на яркий свет, который вредит сетчатке, мозг посылает сигнал в нос, провоцируя чихание. Такая нестандартная реакция в среднем встречается у 17-35% населения нашей планеты.